Фильм «Австралия» представляет. Я помогу тебе выбраться. Нет, не надо. Я этого и добивался, мой план сработал. Я должен попасть к чародеям. Только в их силах отправить меня домой. Спасибо вам за все. Чему ты радуешься? Ты нарушил закон. Чародеи должны узнать, откуда я прибыл. Это важно. Нам безразлично, откуда ты. Ты будешь изгнан. Что? Тебя отправят в зону. Оттуда не возвращаются. Производство «Фильм Австралия» совместно с телевизией «Польская». «Чародей». 5-я серия. Авторы сценария Марк Шерефс и Джон Томпсон. В ролях Збых Трофимюк, Гося Петровска, Брайан Руни, Микела Нунан, Хитер Митчелл, Эндрю Макфарлан, Кшиштоф Кумар, Рафал Звеш и другие. Операторы Мартин Макград и Дэнни Беттерхэм. Художник Николас Маккеллум, композитор Ян Дэвидсон. Продюсер и режиссер Ноэл Прайс. Не смейте! Я из другого мира! Нет! Прошу вас! Пожалуйста, поверьте мне! Нет. Не отправляйте меня в зону! Я не знал, что нарушаю закон! Тихо. Я из другого мира! Знакомая личность. Мы встречались в Ривертауне. Ты решила, что я из диких. Ты. Разве я тогда не убила тебя? Резиновые подошвы меня спасли. В вашем мире такого нет, да? У меня еще кое-что найдется. Я могу тебя многому научить. Я расскажу о машинах, компьютерах, холодильниках. Так это ты прогнал диких из Клейхилла? Да, но я же не знаю ваших законов. Я хотел помочь. Пожалуйста, не отправляйте меня в зону. Это зависит не от меня. Где ты была? У башни глашатая. Пол попросил меня найти кассету, но я не смогла. Они не верят ему. Забудь о Поле. Но он спас деревню. Он нарушил закон. Закон неправильный. Тише. Куда мы летим? Будешь говорить, когда прикажут. В замок регенты допросят тебя. Что еще за регенты? Так откуда ты взялся? Я же тебе сказал, я из другого мира. Смешно. Отдать Джал. Она моя. А вот и нет. Выбрось из головы Пола.
Считай, что он приснился тебе. Вот и все. Его нет. Не приснился. Что вы там делаете? Ну-ка, слезайте. Ма! Хватит играть. Живо в постель. Ее искал Пол. Надо отдать кассету глашатую. Пусть отправят чародеям. Риана, Я быстро. вы не слышали? Живо спать. Мне нужно поговорить с твоим отцом. Его нет. В чем дело? Это касается Пола. Забудь его. Он спас нас от диких. С помощью магии это запрещено. Он же не знал. Риана, его уже нет. Подумай о себе и своих близких. Лучше не говори мне о нем. Хорошо, ученик. Спасибо. Ма, па, я должна попасть в замок чародеев. Когда они увидят кассету, они поверят и помогут Полу вернуться в его мир. Хватит молоть чепуху. Другого мира нет. Что это? Это из мира Пола. Он называл эту штуку плеером. Не бойся, прижми. Слушай. Слушай. У меня в голове музыка. Теперь ты мне веришь? Я должна помочь Полу. Он спас меня и Джала. Надо идти в замок. Ты никуда не пойдешь. Иди спать. Мы с отцом завтра решим, что делать. Зачем этого парня сюда принесло? Здесь есть магнитный железняк, как у нас. Вы умеете его извлекать? Мы чародеи. Мы делаем многое, что другим не под силу. Перестань, ты имеешь дело не с дураком, это чепуха. Вы внушили всем, что вы чародеи, волшебники из страны Оз. Но это не так. Вы ученые. Невероятно. Я все равно пойду в замок. Ты не знаешь дорогу. Найду. Ты упряма, как мать. Отдай веревку. Возьми эту. Она прочнее. И я сам ее сплел. А что ты скажешь маме? Скажу, что ты решила проветрить мозги и пошла поохотиться. Когда доберешься до замка, оставь кассету у ворот и немедленно возвращайся. Обещаешь? Обещаю. Тебе понравилась музыка Пола? Она похожа на вопли кающихся грешников. Но ритм отличный.
У вас же нет электричества. Что же тогда искрит? Потом объясню. Что за спешка? Почему? Идем. К чему эти секреты? С помощью какой магии ты победил диких? При чем тут магия? Это был фейерверк. Фейерверк? Да, фейерверк. Ты кладешь порох в сосуд, делаешь фитиль, потом затыкаешь и все. Где ты почерпнул эти знания? Я же сказал, я из другого мира. Не может быть. Тогда откуда у меня все это? Убери. Это же фонарь, смотри. Спрячь. Ашка, регенты уже собрались. Сейчас приду. Будь очень осторожен. Если регенты решат, что ты нарушил закон, изгнания не миновать. Я попытаюсь тебя спасти, но ты должен меня слушать. Встань на колени. Простите, что заставила вас ждать. Здесь просто невозможно работать. Ради чего меня оторвали от занятий? Из-за этого воришки? Он незаконно использовал магию и украл голос. Надо же. Если он маг, то я лягушка. Отправьте его в зону и дело с концом. Скажи что-нибудь. Молчи! Не спешите, регенты. Этот юноша не такой, как мы. Подойди ко мне. Подойди. Дай мне руку. У него красная кровь. Он самый обычный человек. Он нарушил закон и должен быть наказан. Возможно, он нам еще пригодится. Глашатый из Клейхела доложил мне, что он обратил диких в бегство. Стоит ли доверять словам деревенского олуха? Они же считают, что горы держат небо. Уважаемые регенты, вы не можете отрицать, что в последнее время участились набеги диких. Возможно, они не так уж опасны, если испугались мальчишки. Его место в Но зоне. я из другого мира. Я не знаком с магией. И я не знал, что нельзя брать голос. Но ты же взял его. Да. Ты признался. Он признал вину. Ты приговорен к изгнанию. Уведите его. Смотрите, такого вы никогда не видели. Где ты это нашел? Я не находил. Он попал сюда из моего мира. А в комнате Ашки есть и другие вещи. Отведи его в подвал. Мы потом решим, что с ним делать. Я должен изучить его вещи. Принеси их в мой кабинет. Не надо было болтать. Я думал, ты мне поможешь. Я должна выполнять приказы регентов.
Ладно, Пол, я тебе помогу. Доверься мне. Вставай. Ты теперь не один. Гаран! Эй! Ты цел? Мы с тобой знакомы. Я помог тебе запустить игрушку в Ривертауне. Я тебя помню. Почему ты здесь? Чародеям донесли, что я связался с Диким. Но я не Дикий. Неважно. Регенты обвинили меня в изготовлении вредных игрушек. Они сказали, что лишь птицам и чародеям разрешено летать. Завтра меня отправляют в изгнание. А куда, ты знаешь? Как и других, в зону. Там ничего не растет, и никто не живет. Вода ядовитая. Чародеи увозят туда осужденных и оставляют. Вот вещи мальчика, Регент. Положи их, я занят. Я знаю, Регент. Почему же тогда вы так торопили меня? Потому что мне так захотелось. А почему тебя так волнует судьба этого мальчишки? Он отразил атаку диких. Мне надоело о них слушать. Оставь меня. Да, Регент. Не понимаю. Ты же делал игрушки, что в этом плохого? Я нарушил закон, значит, оскорбил чародеев. Ашка не оставит меня в беде. Может, она и тебе поможет? Ты так думаешь? Да. Ты, иди с нами. Он никуда не пойдет, позови Ашку. Подожди! Не надо, Пол, ничего не поделаешь. Привет. Чародеи благодарят тебя за еду. Алекс, мы знаем, что произошло с Полом. Что? В ту ночь ты пришел в пещеру и увидел, что они обнимаются с Катриной. Обезумев от ревности, ты убил Пола, затем вы с Катриной спрятали тело. Как ты можешь жить с таким грузом на совести? Вы обалдели? У вас мозгов еще меньше, чем у Катрины. А вот и она. Алекс! Алекс, я хочу тебе кое-что показать. Алекс! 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 Алекс!
Алекс, Катрина, уйди, сюда девчонкам нельзя. ты слышал о теории множественности миров? Ты это сама придумала? Нет, это открытие физиков. Есть теория, что в пространстве и времени существует множество миров, параллельных нашему. Я думаю, что Пол в параллельном мире. Ты сумасшедшая. А куда же он тогда делся? Пола похитили инопланетяне. Катрина, может, все же поговоришь с Алексом в другом месте, иначе у мальчиков возникнут неприятности. Приходи ко мне после школы, я тебе докажу, что вовсе не спятила. Нет. Если не придешь, я расскажу всем, что мы с тобой делали в туалете. Мы ничего не делали. Мы это знаем, а другие-то нет. Ну ладно. Ты сдурел? Извини за шантаж. Перейдем к делу. В этой книге написано о случаях необъяснимых исчезновений. Ты даже не представляешь, как их много. Вот, посмотри. Я отметила все страницы. Это недолго. Я читаю не очень быстро. Почему ты раньше не сказал? Вот, говорю. Тогда я сама прочитаю. В Шотландии 200 лет назад внезапно исчезла женщина. При этом были свидетели. Год спустя ее нашли в Париже. Ты хочешь сказать, что Пол в Париже? Не будь идиотом. Эта женщина понятия не имела, как оказалась в Париже, но рассказала, что перед этим побывала в необычной стране. Да, в сумасшедшем доме, где была королева дураков. Нет, она была в параллельном мире. Тогда произошел огромный выброс энергии, и вдруг Билла не оказалась рядом. Я все вокруг обыскал. Выброс энергии, как тогда в пещере. Вы до сих пор занимаетесь? Да, мама, мы разбираем задание. Вам задают слишком много. Как вы считаете, что с ним случилось? Я думаю, он попал в другое измерение. Прямо в тему. Пол точно в параллельном мире. Если мы будем сидеть сложа руки, он останется там навсегда. Фильм подготовлен к эфиру отделом дублирования телерадиокомпании «Петербург, 5 канал». Режиссер озвучания Наталья Черкова. Звукорежиссер Светлана Анопленко. Инженер звукозаписи Вероника Николаева. Текст читали актеры Светлана Письмиченко, Елена Павловская, Александр Самойлов, Валерий Дьяченко. Редактор Елена Федотова.